Просто мова про інше, інша, молоде, що ми зараз маємо виходжу, сподіваємося, виходить на ситуації, що Міністерство освіти теж починає працювати і та, так на що. Віплати, на Сіпі, я знаю, що він народовича не пишу. Не скачі. Шикарний, шикарний. І на суспільство. <зріпла> Ну так це ж вони ну, писали закон. Ну окей. це ну так я розумію Питання придушення знання пов'язані з центром візуальної культури і з центру. Якби не було такої буквально, то ми за що це буде. Давайте не будемо. Окей, давайте тоді підійдемо іншому. Навіщо? высшем начальным который занимается в искусстве художник. Ты понимаешь, что министерство культуры может добавить в этот закон такой переклад? в <существом> Ну, але ну, ну, это ты так говоришь. Кто исправит? Я могу частично ответить тем, ага. что в министерство культуры приравнивается, я знаю, вот регалии народный заслуженный художник, к ученым степеням. А в министерство образования вообще это не, ну то есть из-за этого есть проблемы в практике. То есть, в академии, допустим, наши могут работать в практике, но без ученых степеней, а те вузы, которые подчиняются министерству образования, там только с диссертациями. Ну, то есть из-за этого есть большие проблемы с практичными, с преподавательными практиками. Вот это единственное, что министерство культуры может дать для вузов дизайнерских. — Ну, все, я знаю, это тоже не министерства в Ну да, да. — журналисты там, как бы практики больше, как бы, при Министерстве культуры практики больше ценятся, чем Министерство образования. Там вот только теоретики, вот которые только создают. Федеральной Ассамблеи на сегодня. А вы, если можно обратиться? Да. я же не присутствовала Но, там есть пункт в порядке данных на сегодня про э, институт заслуживания. Э, расскажите нибудь Про это, потому что у вас сейчас только что возник вопрос вот этих вот для практик, которые, возможно, нужны для заняться. Я, вообще, во-первых, я не уверена, что это хорошо. Но, там, там, наша группа не инициирует такое обращение. Обращение нужно ли не, не, не упразднить обращение нет. о том, что ему необходимо ликвидировать? Расскажите, почему не нужно ликвидировать? Вы <связь> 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 я, <связь> <porque> <связь> только что начали обсуждать, что, не, я, я слышу. <связь> <связь> что у нас его нет. а я Зачем я он нужен? Нет, я думаю, что там, потому что я слышала, там был вполне разумный аргумент про то, что, ну, правда, но в, э, тут я честно говоря не знаю, наверное будет какая-то седанция, да? Э, как На самом деле это тоже спорный вопрос, потому что эта проблема была у очень нет

Я теж про це чую, що достаємо. Добре, отже, із того, що в принципі могло б додавати Міністерство культури у освітній процес. Це давайте умовно перше, так це оце так. наші успіха. Да, питання балансу плані та, на реальності практики. Друге, Друге, що ще міністерство культури реально може принести вищому якусь? Чому за відпрацювання може бути якісь? От национальной идеи мы уже отказались на первой ассамблее. А что объединит всех украинцев? Нет, не, неправильно. Не поймать на такое. Чтобы он жил и периодически появлялся на экране, это сильно нас объединяет. Какой подъем <-то> народный. <Какой -то стандартный>. <Какой -то стандартный>. Можно здесь телевизора просто портрет снимать. <тиролес> на с портретом. Ну, так, в двух словах, на первой... То как объединяющий всех людей, кто сможет. на первой и все-таки уже сформулированные, записанные исходные пункты, существуют пункты, касающиеся идеологии и,

Pues, да, я что а да, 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 это, это, на, это не вопрос а национальные идеи. Я не о национальной идеи или об идеологии в современном мире, это называется культурная политика. политики, Я ни в коем случае не имею консервативный подход, а я имею в виду дизайн то есть когда идет разговор о том, что не договариваясь и не навязывая, мы имеем общую, как бы, объединяющую, ну, я не знаю, где или как то он называет, как раз манипулировать будет. Но подождите, ну, ну, есть то, что объединяет всех людей, то есть, как бы, все люди, Ну, Давайте еще проведем а хотя бы еще одну встречу. Я думаю, что имеет смысл быстренько чтобы пригласить вот этих товарищей из Польского института. А -а. И потом уже с какой-то, чего мы хотим, тогда приглашать кого-то из министерства. стало возможностью. Это нелогично. Ну, я не знаю, а вроде как вы грозили всех увольнять. Подождите, ребята, давайте по пунктам. Вот возникла тема культурного. Давайте действительно не будем это называть национальной идеей. Ну, я назовем по-другому. Я, я, на я, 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 тоже записала. Ну, культурный обмен, культурная политика, культурная дипломатия и брендинги. И... Ну, есть, <связь> что нас объединяет? Вопрос, кто мы? Да? Ой, кто нет, мы? нет, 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 нет. Подожди, нет опять, давайте вот я... это я... здесь. Мы нет, Билдей, билдей. Но Давайте большие идеологические Давайте большие идеологические Да, и, сам, сам но у меня здесь хочется очень то, о чем говорить, я так смог пытаться как бы говорить. Да? То есть дизайн. практически да, ну, там, 17 лет, и мы уже там дали 20 проектов, не объясняя ничего. Они должны сделать практически невозможно. То есть там получаются и языковые, и практические навыки. То есть там проходят все. То есть тут опять же есть какие-то связи с ребятами, потому что мы рассматривали возможность реализации этих проектов У нас была девочка, которая, наверное, хочет сейчас.